Бери, давай, по-братски хуй. Ебать, нахуй. Да пусть там не пиздили, нахуй. А кто не пиздит? Кто не пиздит, нахуй? Сука, я хуй, что ты. Что за хуйня, блядь? Все. Пошел, заебись, нахуй. Я выпил. Все. Что там ешь, блядь? Давай, налей воды. Привет. Пуски, нахуй. Что там ешь, блядь? Право наебало. Здорово. Вот и все. Сядь. Потрахаться? Ой, да, я всегда за потрахаться. Я по лицу это вижу. Да нет, ты мелкая. А сколько тебе лет-то, мать? Я так пошутил. Ой, я вообще мелкая, мне 15. Она ебется? А тебе 15 лет? Да, мне 15. Во, тебе 15 литров? Да ей 20, как точно, 25. 25? Ну да. Ну вообще-то... Сколько? 20. Сколько ей, блядь? 22. А, где живёт-то? В Москве? Почти в Москве. В Припязи. На Хабино. А, ебать, Красногорск. Я понял. А что там без меня скучаем? На Хабино, блядь. Без меня скучаем? Ебать, меня ебало. Без тебя очень скучаю. Ну уже на стену лезешь, котенок. Вижу же, по глазам так, твоим, пьяный. Конечно, я уже, блядь, просто не знаю, что делать без тебя, малыш. Ты мокрая там сидишь, блядь. Явно. Да, я уже вся мокрая, серьезно. Вот просто вот не знаю, что без тебя делать. Истекаешь, да? Да, ты прав. Че, потрахаемся, не хочешь? Че? Потрахаться хочешь? Только с тобой. Ну это понятно. Че, Инстаграм кинуть тебе? Или так ты подрочишь просто? Ну, блядь, нет, никакого Инстаграма. Только если ты сейчас, именно в это время, там устроишь... В деревню твою, блядь, приедешь? Ага, конечно, нахуй мне нужна? Ну и нихуя.